писателей России. Лауреат множества литературных премий и наград, автор и исполнитель. И мне еще очень хотелось бы добавить к этому представлению отзыв о нем известного поэта Андрея Дементьева. И звучит он так. «Мне нравится в нем мужественное отношение к бедам и тревогам соотечественников, честное восприятие не только вечно меняющейся истории, но и неприятие той конъюнктуры, которой всегда хватало в нашей жизни». Встречайте, Анатолий Пшеничный. Ваши аплодисменты. Здравствуйте. Как сказали уже, я поэт, я вам прочитаю свой стих и песню «Солдатскую лямку», где перечисляется, где говорится о том, о последних локальных войнах, в которых участвовали наши братья. Но об одной войне я не написал. Я просто недавно видел, мне было предложено съездить в Латакию на нашу базу «Хмелин», где мы с Александром Маршалом были в качестве духовного оружия такого, провели несколько встреч, ребята посмотрели все. И, конечно, там же родилось стихотворение, песня, но сейчас я просто начну, расскажу стихотворение и спою. И второе свое стихотворение. Я не певец, еще раз говорю, что я прежде всего автор песен. А называется стихотворение «Заграничная застава». Была такая песня, если кто-то помнит, может быть, давно-давно афганская. А это другая уже история. Солдату честь дороже славы, мы ей умеем дорожить. На дальних подступах к державе с тобой нам выпало служить. Там, где без Божьего закона плеская кровью на лазурь, восходят черные знамена из черных дыр песчаных бурь. Где... Так, вот видите, как немножко волнуюсь, Где в смертных приступах азарта края чужие рубежи, в границе Родины на картах уже метаются ножи. Вот потому не ради славы, не ради силы на показ, на заграничную заставу привел нас воинский приказ. Мы здесь под небом обожженным, как громы, падаем с небес. А дома матери и жены читают наши СМС. Мол, все путем, мол, морем дышим, панамы, шорты и загар. Есть в каждом номере кондишн и шведский стол, и финский пар. Пусть мы им этими словами согреем души и глаза. А над курортными местами опять грохочут небеса. И благодарная держава глядит с надеждой, скинув грусть, как бережет загранзастава в чужой земле родную Русь.